Golf Semmerline, 18-й год. Очередной апгрейд. Установлена саунд-система Динамо. Да. Появился у нас в багажнике сабвуфер в докатке 18 размера. Сделана шумовиброизоляция всех четырех дверей. А вот у нас штатное место усилителя. Садимся в машинку. Заводимся. Появились передние стоечки с лого саунд-системы Динаудио. В настройках звука у нас появился характер звучания. Также есть отдельные регулировки, верхние, средние, низкие, и регулировка сабвуфера. Фокус звучания, смещаем звуковую картину. Также закодирован стикер Динаудио. Когда машинка заснула, запускается, появляется лого Динаудио. Как бы так. Всем удачных апгрейдов.